Итак, на сегодняшний день 60 судебных процессов, которые уже на сегодняшний день, часть из которых вступила в законную силу после апелляции. Итак, суды принимают решения не в пользу трудового коллектива. Мы от гаранта требуем прозрачного и законного рассмотрения данных судебных процессов. Следующий пункт. Отставка прокурора Киевской области. В этом письме, как я уже говорил, треть обращений в прокуратуру. Мы получаем отписки. Прокуратура фиксирует нарушения и никаким образом на это не реагирует. А коли відповедь будет? Мы дексера прощаемся или мы куда-то пойдем? Итак, два слова. Смотрите, первая часть касается прокуратуры. Частично мы повыделяли то, что, на что имеет смысл. То есть тут надо читать все. То есть все конфликтные места мы повыделяли желтым цветом, чтобы уже люди, которые обязаны этим заняться, чтобы им не тратить время на просто чтение. Мы уже выделили все, где нужно что читать. Спасибо. У нас очень большая надежда, что все-таки гарант прислушается, потому что сегодня здесь собралось 500 человек, завтра здесь соберется 5000 человек. Ну и это будет лавинообразно, потому что мы не уступим и не отступим от своих конституционных прав. Нам надоело жить в такой стране, где об нас вытирают ноги.